Вот, мне тоже испугал. Мне хочется <косметический вид>, косметический вид нормальный, не то, что со штаном. Ну что, давайте посмотрим, что у вас есть. И будем лечить. Пониже немножечко. Нет. Ну, можно и так. Хорошо. Значит, вот, вот здесь вот покажи и есть. Только там. Пока как вы помните, наше лечение отличается, конечно. Да. Наше лечение, наше лечение отличается от традиционного хирургического лечения. Это всего-навсего, как может показаться со стороны, смазывание трубочкой. То есть у нас здесь, назовем это папилломой, и к ней видимо была небольшая потертость и присоединился вирус борода, бородавчатый вирус. То есть у вас получается, что на вот этом коричневом пятнышке mm -hmm. села бородавка. Mm -hmm. такие случаи лечится очень хорошо. Так вот, то есть поверхность должна занимать максимально горизонтальную поверхность, которую обрабатывает. Mm -hmm в связи с тем, что лекарство жидкое, и чтобы оно равномерно распространялось. Чередуются вот такие вот смазывания и периодические промакивания до определенных признаков. Чтобы спровоцировать родинку к перерождению, необходим раздражитель. Самый сильный из всех чрезмерное пребывание на Солнце. Вторая распространенная причина травмы. У каждого из нас 20-25 родинок, и некоторые из них обязательно не на месте. Однажды начавшись развитие меланомы, может незаметно продолжаться в поверхностных слоях кожи в течение 5-15 лет. Коварство и агрессивность меланомы не имеют в себе равных среди сотни онкологических заболеваний. Эти факты получены при попытках лечения хирургическим методом, лазерным скальпелем и электроножом с обязательной предшествующей биопсией, отщипыванной части для клеточного анализа. При удалении родинок и пигментных пятен с признаками недоброкачественности вышеперечисленными травматичными методами онкологические клетки спонтанно отрываются от основной массы опухоли и разлетаясь по организму через кровеносные сосуды, дают множественные метастазы в легкие глаза, сердце, кости, мозг. Ученые отмечают, что каждые 5-10 лет число случаев развития меланомы удваивается. Что а вы чувствуете ли? при этом? О том, очень многих, которые первый раз их пугают неизвестность. Они, то есть вот видно, что мы не делаем никаких обезболивающих уколов, ну, ну, все, вот, что вы чуть -чуть. Ощущения у меня такие, после того как вы смазали лекарством своим, легкое пощипывание, ну так, просто чуть-чуть пощипывает сама кожа и все. Вот. Так что таких больных, каких-то сильных реакций у меня я не ощущаю никаких. Хорошо. В связи с тем, что да, в связи с тем, что лечение не требует какого-то особенно сложного обезболивания, да и можно сказать, что вообще никакого не требует, это позволяет проводить профилактическое лечение уже у пациентов с 9-летнего возраста, чтобы возраст это тоже условный и обусловлено нам необходимостью выполнять некоторые рекомендации в период заживления и отторжения корочки, скажем, нельзя ее отковыривать и мочить до полного отторжения. Да. То есть ваше лечение займет два визита. Вот сегодняшний лечебный и завтра мы назначим вам время, это будет визит контроля. Угу. То есть я посмотрю и скажу вам, что все нормально и мы и уже, так сказать, детали вашего периода ухода будет, что корочку нельзя самому ее отковыривать нельзя. И в течение полтора-двух недель нельзя это место мочить водой. Через два месяца, через две недели корочка ваша отторгнется, останется розовая пятнышко, которая постепенно рассосется. Собственно, аналогично тому, как и было с ваших слов в тот ваш первый визит в 91 году. Сейчас уже 98 год. Ну да. Но ничего не изменилось. В лечении все осталось таким же. Mm -hmm. спел, то, да. Я скажу, вот первый случай, когда вы меня лечили тоже этим же методом, вот вы сейчас сказали, что это корочка, и действительно я даже не заметил, тем более под волосами я даже не заметил. И никаких ощущений таких болезненных... Не наблюдал, что при, а то, при том, в том процессе, когда корочка эта и сам, сама эта бородалка уходила, сходила, я даже не заметил, заметил как-то под волосами, под э, этим головным убором. Вот. А потом уже что-то так даже и забыл. Месяц там прошел, забыл, потом что-то пошел в парикмахерскую и вспомнил, что у меня ж, как иду парикмахерскую, так эта бородалка вечно мешала встрече я предупреждал перед махером и говорил, что вы осторожны, чтобы не повредить. А то пришел, раз, пощупал, а ее уже нет. И так быстро рассосалась и ушла она куда-то. И вот скажите, вот что можно теперь сказать? когда мы видим рядом с нами в жизни, то есть вот у человека возникла проблема с родинкой, он обратился, его прооперировали, он и вот, вот как мы вот с ваших слов в вашем году вот был такой случай. И это не только вашем, то есть это... Да, это очень много Очень случаев, потому что есть определенная статистика, которая говорит, что каждый, каждый, год вот таких вот плохих исходов их все больше и больше. В этом, дескать, это виноваты и экология, невидимая. видимо, это все-таки повод обратиться. И, вот как у вас, то есть, смотрите, вы даже не заметили, то есть вот, что бы вот вы могли я хочу сказать и посоветовать э, другим мой, или там у других э, людей бородавки такие вот э, самый лучший способ вот это, этот, который я испытал на себе и советую другим тоже этим способом вылечиться без без шрамов, без последствий. Я видно? Mm -hmm. то есть я хочу показать вот хорошо ли мы там здесь. Mm -hmm. Я хочу показать, что атипичные элементы, эти измененные клетки в процессе лечения, они разрушаются. А здоровые клетки, здоровые козы, они остаются неизменными Да, то есть на них не действуют. В данном случае мы видим, что то, что было, оно вот разрушается. То же самое происходит и с другими более серьезными случаями. Когда, скажем, на вот таких вот пятнышках образуется, скажем, рак кожи, или поцарапали родинку, на ней образовались уже какие-то корочки. Хорошо видно, да, как это все? Да. Хорошо. То есть без особенного усилия, очень легким движением, мы видим, что вот что-то, что было лишним, оно не просто как чудо какое-то, надо сказать. Просто чудо. То есть вы пойдете домой уже без бугорка. Уже будет там ровненькая у вас кожа. Единственное, что завтра она превратится в плоскую корочку. Mm -hmm. Я вот считаю, что для того, чтобы все было не замерзло без шрамика, вот, в общем, недостаточно уже лечить.